Что может быть приятнее, чем долгими зимними вечерами сидеть у камина? За окном трещит мороз, а ты смотришь на огонь, мечтаешь и строишь планы на будущее. Но чтобы все задуманное осуществилось, полезно это делать не в одиночку, а дружной компанией. Уже 4-й год подряд мы, дорогие телезрители, совмещаем приятное с полезным и приглашаем вас провести несколько январских вечеров вместе с интересными прокопьевскими семьями. Вы, конечно, о них слышали, но мне кажется, что хотели бы познакомиться с ними поближе. Замечательная мама, заботливая жена, умница и просто красавица. Все эти эпитеты, а второй вице-миссис Прокопьевск 2017, миссис Кузбасс 2017, обладательницы 2 титулов – миссис Диско и открытие Всероссийского конкурса красоты «Миссис Россия 2017» Марии Рубцовой. Сегодня Мария со всей своей семьей пришла к нам на программу. Здравствуйте. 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 Маш, знакомьте нас с вашим очаровательным семейством. Ну, это мой любимый муж Сергей, старшая дочь Настенька и младшая дочка Валерия. Первый вопрос, мы поговорим в первую очередь о тех титулах, которые вы получили, да, но начало – это все-таки миссис Прокопьевск 2017. Почему вдруг вы решили принять участие в конкурсе или не вдруг все случилось? Вынашивала, так скажем, я эту идею, была моя определенная мечта поучаствовать в каком-либо конкурсе именно нашего городского уровня Прокопьевского. И потом, когда пошла «Бегущая строка» на 27-м канале, и мне подруга говорит: Маш, ну давай, мало ли, как-то, что-то, ну тебе же это интересно. Ну и я уже как бы сообразив в том плане, что у меня есть горный, это моя подмога, с которыми мы станцевали, зажгли, и есть семья, которая, самое главное, меня в этом поддержала. И вот так вот я пошла на кастинг. Маш, вы говорили, что было желание поучаствовать в каком-то из городских конкурсов. То есть были варианты, рассматривали не только миссис. Да, ну, наверное, где-то в глубине души я бы еще поучаствовала в венском вальсе. Для меня это была тоже определенная мечта, но на тот момент очень сложно было с партнерами. Супруг меня не поддержал. Не танцующий. Сергей не танцующий. Вот. А кого-то другого, ну, сложно у нас в Прокопьевске найти вот партнера. И только вот эта заноза небольшая сыграла свою роль. Ну, а здесь вроде бы как миссис Прокопьевск, я, в принципе, сама за себя, партнера не надо, только что выходил букет, вручал. А так, да. Ну, а фитнес-прорыв, мне кажется, мы там вообще постоянные гости. Поэтому, в общем, люблю я всю нашу активную городскую жизнь, все конкурсы, поэтому частичка меня. И я частичка города Прокопьевска. Сергей, как Маша вам сказала о том, что она решила принять участие в конкурсе, и вообще ваша реакция? Ну, потихонечку, из-под тишка подвела меня к этому моменту. Ну, и как бы были определенные противоречия. Это все равно, что да и нет. То есть у вас такое было, что Маша, ты подумай, не надо, да? Да, было такое, и в конце в итоге концов все равно да. пришлось Он согласиться, поддержал смириться и помочь. Он помогал чисто в какой-то бытовом плане. Это когда нам уже выходить на сцену, и именно вот который касаемо города Прокопьевска, миссис Прокопьевск, и мы забыли ленточку на платье для шнуровки для младшей. И для мужчины найти в детском шкафу вот так, это просто целый квест. И он с этим справился, ну, конечно, вот с такими вот глазами, но он справился. И вот такие вот маленькие какие-то моменты, они делают большое дело. Ну, для меня это важно. Сергей, ну а потом-то удовлетворение было? Ну, конечно, большая радость, гордость за то, что у нас в семье есть такой человечек, который пытается выйти выше своей черты, скажем так, и чего-то добиться, показать людям свою красоту, обаяние. Маша, она вот всегда такая, то есть не останавливается на достигнутом? Да, это, скорее всего, характер лидера, который пытается себя немножко поднять выше, может быть.
своих Стремимся возможностей. мы, да. Стремиться, да. А в семье кто у вас лидер, кто хозяин? Сложный вопрос, потому что мы в любом случае, приходя к какому-либо решению, мы садимся за круглый стол, приходим к какому-то общему знаменателю в разговорах, обсуждениях. Может быть, иногда через какие-то ссоры и надутые губы, но мы стараемся все вместе делать. Ну а девчата-то помогали? Лера, Настя, вы-то помогали маме? Как помогали на конкурсе? Поддерживали ее? Да, мы поддерживали ее, чтобы она заняла первое место. Они танцевали в танце, в том, с которым мы выставляли визитку. Да, миссис Прокопьевна. Они, конечно, переживали. Лерке в последние там 3 репетиции мы сделали такой небольшой соло. Она у нас была открывашечкой нашего танца, но она справилась. Нам надо было ее театральные, так скажем, качества, и она с этим справилась. А Настюшка отработала тоже свою какую-то сольную определенную программу, я уж не помню, но они вот пошли, опять же таки, через волнение. Они у нас скромные, особенно старшая Настенька, в папу вся. И для них это определенный, может быть, какой-то момент внутри себя. Переступить какой-то вот волнительный вот этот порог. Они переживали все за меня, и потом у меня были, конечно, слезы, какие-то расстройства, и они прям переживали вместе со мной, поддерживали меня. Наверное, все равно, Сергей, для вас, девчата, для вас мама все равно самая красивая. И на тот момент была, когда не стала миссис Прокопьевск, да? Да. Безусловно. Ну, а потом, конечно, мама все это раз и подтвердила на миссис Кузбасс. Это был неожиданный момент вообще. Да, мне позвонил сам организатор с Кемерово. Я подумала, и тогда меня опять же таки муж поддержал. Сергей сказал, это второй шанс тебе дается. Тогда я не ехала за результатом, если честно. Я ехала, наверное, просто вот второй шанс, я поехала. Ну а когда уже объявили результат, это, конечно, какой-то момент был, что да, я это сделала, я сама себе прежде всего доказала, что я достойна. То есть я так понимаю, что если бы, такой по-хорошему, не пинок Да, Сергея, то вы бы не попали на миссис Кузбасс. И, может быть, даже не своеобразный пинок города. То есть это, знаете, как вот определенный фундамент был заложен именно Прокопьевским конкурсом. И вот уже, наверное, благодаря вот когда разъяренный такой, и ты потом доходишь к цели, то, понятное дело, уже очень такой адреналин и трэш такой вот. Это не передать словами. Уже это... самой себе доказать, да? Да. В силу того, что как у бывших спортсменов, у настоящих и будущих, у них есть соревновательный дух. И здесь уже его не выбить, и тут уже ты идешь просто, как-то вот, чтобы какой-то результат был самый пиковый, высший. Маш, потом миссис России во вкус вошли? Да, но на миссис России мы, наверное, поехали. Опять же, Сергей сказал, едем. Вот, там были у нас сомнения. Надо идти до конца. И вы тоже, Сергей, да? Конечно, определенный интерес присутствовал. Да. На Россию-то мы поехали, наверное, уже также за эмоциями. Мы знали всю уже расстановку всех титулов, номинаций и призовых мест, поэтому мы ехали туда уже только за эмоциями, за какими-то на будущем там жизнь, какие-то воспоминания и все прочее. Маша, изначально знали, что... Да, мы сразу знали. Это, к сожалению, Наверняка, конечно. есть момент. Все равно, что... Но потом Надежда, это да? все Да, надежда подтвердилось. всегда присутствует. Нет, надежда, она, какая-то была, хотя бы вот мы почему-то ждали, что там будет более так лучше, организованней. В итоге наш Прокопьевск всем нос утер. Я горжусь этим, что у нас, начиная с дефиле и заканчивая всеми мужчинами, которые предоставляются на вынос подарков. И когда я заикнулась, вот просто такая вот маленько вот до сих пор у меня это в примере, когда я спросила, говорю, а мы подарки должны сами получать и наклоняться и ставить их на пол? Они говорят, в смысле, ты откуда приехала? Я говорю, у нас в Прокопьевске нам сказали, только посмейте наклониться. Есть мальчики, которые подойдут, покажут, поставят все это красиво, ты стоять должна просто королева. И я понимаю, что там организация, начиная вот с таких минимальных каких-то моментов, заканчивая глобальных, они, конечно, им до нашего Прокопьевска еще как
до Луны пешком. Хотя, казалось бы, да, уровень Да, российский. да. У нас люди приходят прям на праздник. У нас люди приходят прям вот, и ты, получается, выкладываешься и получаешь какую-то, вот знаете, отдачу со зрительного зала, и болельщики, и эмоции, и овации. А там нет, там такое чувство было, что просто богатым нечем заняться в определенный вечер. Там было совсем все равно, в чем ты вышла, как ты прошла. У меня Россия только больше минусов и негатива, нежели Все позитива. эмоции были здесь, наверное, в Прокопьевске и в Кемерово. Да, и все. Кстати, больше эмоций-то, наверное, было как раз здесь, в Маяковском. Маша, Сергей, скажите, вот конкурсы эти, и «Миссис Прокопьевск», и «Миссис Кузбасс», и «Миссис Россия», они больше силу отняли или вот радости дали? Ну, наверное, радости все-таки, скорее всего. Сил, да Радости нет, потом, силы, после, да. силы, может быть, были затрачены, но они сейчас как-то все натоптыши наши московские, все мозоли, все какие-то слезы мы уже воспринимаем, так скажем, смехом. Как-то смеемся, вспоминаем какие-то моменты. А вот то, что наша семья сплотилась, и то, что, может быть, муж для меня, как для женщины, открылся немножечко, ну, так скажем, с более такой, позиции, да, с другой позиции, с другой стороны. И когда муж говорит, опять же, в силу того, что он очень скромный, стеснительный, и тут уже, когда он говорит: Марусь, я с тобой горжусь, и когда он вышел со мной, вручали корону на Кузбассе, и он прям вот, его, мне кажется, его больше, чем меня, его настолько вот прям, у него был такой вот Марусечка, его ж прям вот так вот, Я поэтому... хотела сказать, вот мы какие. Его Гордость, прям гордость, да? Гордость, да. Сергей, ну, практически «Миссис Прокопьевск», да, «Миссис Кузбасс», такие титулы на «Миссис России». Маша не зазвездилась? Ну, может быть, слегка. Все равно такой, Вот так, наверное, Маша? момент присутствовал. Он присутствовал, но недолго, потому что когда мы приехали с России, я-то почему-то думала, что меня Россия перевернет со спортивного стиля одежды на классику. Но меня хватило ровно, наверное, на 2 недели. Тогда я помню, студенты мои: Марья Сергеевна, вас прям... Ну, потом, опять же, моя гончая жизнь, опять белка в колесе, я опять переобулась, переоделась, поэтому, опять же, в классике меня сейчас можно увидеть только по великим дням, праздникам и Прежняя прочее. Маруся. Да, прежняя Маруся, поэтому я, наверное, где-то, если зазвездилась, то оно потом, все это опять сошло на нет, и я такая, какая я есть. Сереж, ну а сложно жить с женой красавицей? Отчасти да. Почему это проявляется? Ну, наверное, проявляется это как ревность определенная, наверное, существует какая-то во мне. Я чувствую, что нужно где-то приглядеть, одернуть человека. То есть, да, Мужики-то заглядывают. заглядываются. Видно невооруженным глазом, что заглядывается, и внутри тревога, честно сказать, немножко. Наверное, все равно такая гордость помешанная Ну да. с тревогой, да? Потом в результате, конечно, осознаешь, что так и должно быть, наверное. Может быть, даже и лучше. Но полюбили, наверное, сильнее. Думаю, что да, как-то Да, ты действительно хороший. вся эта сплоченность, все переживания, все эмоции, положительные, отрицательные, все равно, наверное, как-то сближают людей. Я думаю, что так и произошло в этот момент. Все делается не зря, даже. Да, я тоже считаю, что все, что делается, все вот, значит, так оно и должно быть. Не было бы Прокопьевска, не было бы Кузбасса. Не было бы Кузбасса, не было бы России. Поэтому вся эта жизненная матрешка, она раскрылась для меня именно в год петуха. Он был для меня сложный и вот такой насыщенный, эмоциональный. Я его, наверное, буду долго помнить. Мамину корону примеряли, не одну, да? Примеряли. да. Ну вот расскажите, нравится, не нравится, сами бы хотели в каком-нибудь конкурсе, когда вырастете, поучаствовать? Да. Настя у нас участвовала в конкурсе. Настя участвовала? Да. Расскажи, Настюш, в каком? Ну, в «Мисс Лето 2017». Это где проходил? В Это загородном в центре? каком-то лагере проходила. Да. Ну и как, успехи у тебя там? Мне понравилось. Ну, ты расскажи ты самое главное. Она стала «Миссис Лето 2017», поэтому сидит скромная, не рассказывает. Вот она выиграла, победила, поэтому тоже определенная у нее корона есть, лента. Лер, теперь надо тебе, да, поучаствовать в каком-то
Хочешь где-то Да. поучаствовать? Но с мамы пример хочется девчат брать или нет? Хочется. Очень, наверное, хочется. Хочется, да. Я бы, наверное, поначалу как-то я была, думаю, вот пойдут мои девчонки на конкурс красоты, отпущу я их, думаю, нет, как мамка, наверное, не отпущу в силу того, что знаю все эти эмоции, а потом-то я понимаю, что лучше пусть идут, лучше пусть, может быть, где-то поплачут, где-то посмеются, где-то порадуются, но переживут, и пусть лучше это переживут, нежели что-то другое и грустное, и унылое. Поэтому я вообще благодарна Прокопьевску, что они у нас молодцы, до сих пор держат марку и делают эти конкурсы, привлекают женщин, девушек, но потому что это действительно интересно, это действительно очень полезно. Опять же, может быть, у кого-то семья будет сплоченнее, может быть, где-то ты перевернешь внутри самооценку свою с ног на голову, может быть, новые знакомства, которые потом будут в будущем как-то тебе полезны. Слушай ваши сегодняшние рассказы, вот вашу позицию видя, я думаю, что вы вообще вот такие очень активные по жизни. Вот у вас есть какие-то увлечения? Чем вы занимаетесь в свободное время? У нас папа молодец в этом плане. У нас папа иногда может встать утром и сказать, сегодня поедем на лыжи. И вот он как раз-таки Хочется тот пинок, куда-то он вырваться, нас да. раз вытащил. Опять же таки, если вдруг, и так как я работаю в Новосафоновском аквапарке, то мы туда часто ездим. То есть пока мама работает, девчонки с папой плюхаются, купаются. Поэтому лыжи, аквапарк – это у нас стабильно. Ну а так, да, мы в деревню А любим. летом грибы, деревню. травы. В деревне это Рыбалочка. дача у вас? Это у нас родители живут в Мои деревне. родители, да. Вот, мы ее очень любим, но у Сергея очень такое увлечение – это грибы. Причем грибы-лисички. Он на них открывает охоту. Он уже все про них все знает, у него свои места грибные. И мы, когда полетели в этом году, в июле во Вьетнам, пробыв там 3 дня, муж начал ходить и говорит, там сейчас все грибы срежут уже, господи, когда, зачем я с вами поехал? Быстрее вернулся. Да, зачем я в с вами родной поехал? И все. И когда он обнаружил, что срезали его грибы, это было причитание, наверное, Перед на неделю. нашим приездом, да. Да. Вот, мы, Свежий срез был, увидели? Да. Свежий, как будто Мы- кто-то знал, да, что мы приезжаем. морозим их, на всю зиму заготавливаем. И плюс мы 2-й год уже практикуем чай, сами делаем из иван-чая. Собираем Также листья его иван-чая, собираем. да, сушим, приготавливаем. Как И потом по рецепту. И наслаждаемся. всю зиму, Да, долгими Пока еще зимними есть, вечерами. да. А Новый год? Есть у вас какие-то новогодние традиции? Как Мы вы проводите Новый накануне год? очень много стряпаем пельменей всем семейством. Всегда. Всегда, потому что пельмени потом 1, 2, 3, они нас выручают. Ну, это, наверное, традиция больше, наверное, вышла, наверное, от мам наших, от Да, бабушек. наверное, да. А вы И она переняли, поддерживает, да? Конечно. А как вы поздравляете друг друга? Подарки, в гости ходите, может быть? Каждый раз год по-разному. Как-то всегда хочется не только семейным праздником, но и, может быть, гостей после полуночи. И, может быть, горки, охота. Дед Мороз у нас приходит каждый раз либо через камин, либо через балкон, но захаживает. Пока дети спят, Залетают. приносят подарки, да? Ну, как-то вот в этом году, как он принес вам подарки? Позвенела эта колокола, часы, и он нам принес сразу. Ну, как-то мы даже не заметили, как он зашел, только мокрые следы Когда я остались. пошла на кухню, там не было подъела. Когда я обратно пришла, тогда уже был. Да. Уже были Подарки подарки, уже лежали. Девчат, ну а вы как-то родителей их с Новым годом поздравляете? Нас дети радуют, наверное, своими картинами, потому что иногда у них они сами как-то на своей творческой волне, если накануне день рождения у кого-либо, они рисуют, просят рамку, и мы как-то вот у нас тоже, наверное, своеобразная, потому что традиция, потому что мы и Лёле дарили картины, и бабушке мы дарим картины. То есть у кого день рождения, какой-либо праздник, мы, девчонки, сами, причем без какой-либо просьбы, они сами садятся. Открыточку Только что рисуют. спрашивают, когда день рождения, и уже под этот день рождения они уже рисуют все свои мысли, которые у них в голове. Ну, я так понимаю, что не просто рисуют, они занимаются у вас
Настя, Лера, расскажите, где вы занимаетесь, где вы учитесь рисовать? В художественной школе номер 8. В каком вы классе уже учитесь? Ну, пока подготовительный. Подготовительная группа у вас, да? Ну вот Настюшка последний год, потом она уже будет сдавать экзамены, поступать уже будет в основную художественную. Ну, надеемся, что мы пройдем. Ну, вы работу сегодня принесли. Вот расскажите, где чья работа? Но вот это вот Леркина работа Лер, расскажи, что это за работа? Я Дима, снегиря нарисовала. на рябине, да? Да. ты его видела, вживую видела когда-то, чтобы нарисовала так смогла? Видела Ну, его? да, я видела. Какая-то Слушай, Настина, да, Ну, работа? вот это Да. Настина Настя, работа. расскажи, кто это? Это собака на Новый год. В честь Нового года Да. это вот она нарисовала Как раз символ мелками. наступившего года, получается, да? Да. Давайте пожелаем что-то нашим прокопчанам, нашим телезрителям, которые сегодня смотрят нашу программу в новом наступившем году. Прокопчанам в этом году хочу пожелать, ну, наверное, крепкого здоровья. Это прежде всего, потому что без здоровья все наши цели и мечты не будут осуществлены. Хочу пожелать, наверное, благополучия, достатка в семьях. Это тоже немаловажно. Чтобы у кого нет деток, появились детки. У кого есть мечта глобальная, большая, она исполнилась. Ну и хотелось бы, конечно, пожелать сибирского здоровья всем, семейного благополучия. Закаляйтесь, ведите здоровый образ жизни. Ну и любите друг друга. За разговорами у камина время летит незаметно, но мы не будем считать часы и минуты. Январские выходные только начались, а значит, у нас с вами впереди еще не один уютный вечер. Жду вас завтра у телеэкранов в это же время. До встречи! Санаторий «Шахтер» поздравляет всех с Новым годом и приглашает отдохнуть с пользой для здоровья. С 9 января скидки до 20%. Спешите бронировать.